Купольная посудомоечная машинка. Не подают моющее средство. Насос моющего средства. Прокачка. А вот что бывает, когда машинку не моют, не обслуживают. Камера, может, если так видно, вот прям мох, прям водоросли в машинке. Машинка не обслуживается. Ну вот, по стенкам, прям видите. Вот такая красота бывает. Так что мойте ваши посудомоечные машинки, особенно профессиональные, промышленные. Всем добра и здоровья.